Ох, тяжело выдохнул Олег Буркин. Давай, отпускай. Вячеслав Мельников покорно остановился и аккуратно присел, опуская их тяжелую и мрачную ношу на пол. Перед мужчинами лежал гроб. Обычно он ехал на тележке, но сегодня все шло наперекосяк. Последний транспорт для покойника куда-то пропал. «Вообще не понимаю, нафига на гроб тратиться? Все равно от него пепел останется», — пробормотал Буркин, вытирая мокрый лоб рукавом рубашки. Олег тяжело дышал. До этого он громко пыхтел всю дорогу, сдавленно матерясь. Рубашка его покрылась пятнами пота на спине и в зоне подмышек. Та же участь постигла побагровевшее лицо мужчины. Пот струился по нему градом. Однако сегодня он все равно был невероятно бодр и весел. Мужчина постоянно потирал руки, как сытый таракан. То и дело пухлые губы расплывались в широченную загадочную улыбку. Олегу не терпелось завершить сегодняшнюю работу. Олег Буркин был мощным, плечистым и пузатым мужчиной. Веса в этом борове было за 100 килограмм, поэтому знойную погоду он переносил особенно плохо. Сейчас, в середине июля, на улице стояла такая жара, что асфальт едва ли не плавился под ногами, превращаясь в мягкий пластилин. Однако главная жара ждала мужчину и его молодого напарника еще впереди. Им предстояло сжечь очередной гроб в печи при температуре от 800 до 1000 градусов, превращая когда-то живого человека в пепел. Слава, тот самый напарник, присел у стены, тоже переводя дух. Однако он не чувствовал себя таким же изнуренным, как Олег, да и взмокшим не был. Мельников в недавнем прошлом был спортсменом, дзюдоистом. Он был вынужден оставить дело своей жизни из-за травмы, однако сила и выносливость в его теле остались. Вячеслав задумчиво посмотрел на темно-коричневый дешевый гроб. Мельников успел мельком увидеть содержимое, потому что крышку гроба изначально закрыли неплотно, и во время перевозки в машине она съехала. Все действительно шло наперекосяк. Девушка, лежавшая на белой ткани, которой гроб был обит изнутри, оказалась безмерно красивой и совсем не была похожа на усопшую. Темные густые волосы рассыпались по подушке. На щеках кто-то, должно быть стоматопрактик, нарисовал ей слабый нежно-розовый румянец. По виду она скорее спала, не дать не взять, принцесса из сказки, уколовшая палец веретеном или укусившая ядовитое яблоко. Вячеславу показалось странным, хотя нет, скорее несправедливым, что никто не провожал девушку в последний путь. Крематорий был оборудован залом прощания, который местные называли траурной комнатой. Как следует из названия, в зале проводилась церемония прощания с усопшим перед тем, как гроб с его останками отправится на огненное погребение. Произносили траурную речь под грустную музыку, либо под любимую песню усопшего. Родня плакала над его гробом. Однако сегодня все было не так. Как-то скомканно и быстро. Олег тоже суетился больше обычного. «Так никто не пришел попрощаться?» — спросил он у коллеги. Олег перестал пыхтеть, бросил на него колючий взгляд. «Ну, значит, не была девица рок-звездой с толпой рыдающих фанатов. Что ж теперь?» — буркнул он, переводя взгляд на дверь печи. «Ну что, давай справимся побыстрее. Я жрать хочу. Как смотрю на печку, так сразу думаю о шаурме». Слава поморщился. Он работал в крематории с начала февраля, но все еще не мог привыкнуть к чувству юмора и специфическому взгляду Олега на их профессию. На самом деле Мельникову после восстановления и долгой реабилитации предлагали место тренера в спортивном клубе. Его друг Арсений планировал выделить Славке группу детей и подростков, которые хотели заниматься дзюдо. «Может, ты сам не смог исполнить мечту, но зато можешь помочь кому-то другому, с твоими-то знаниями и опытом», — заявил Арсений. «Я думаю, очень многие из детей мечтали бы стать твоими учениками». Однако Славка почему-то счел это не добротой, а благотворительностью, некой жалостью к своей персоне со стороны товарища. Жалость он не принимал. В итоге жизнь Вячеслава, которая только недавно была полна мечтаний, целей, близких людей, да и всего, что он любил, теперь превратилась в нечто мрачное и тусклое. Подсвечивал его рутину лишь огонь из печи для кремирования.
Дело в том, что вместе с травмой Слава потерял не только веру в себя и любимую профессию. Невеста его тоже бросила, уйдя к одному из его соперников. Причем выбрала же того, с кем Мельников был на ножах. Семьи у Славки и так не было. Воспитывали его дедушка, бывший военный, и бабуля, до пенсии работавшая учительницей русского языка и литературы. Увы, но обоих стариков уже не было в живых. Друзья тоже как-то рассеялись, еще во время реабилитации. Слава мог их понять, но он стал нервным и скучным. Кому нужен такой друг? Разве что Макс у него остался, но он врач, поэтому выбора у него не было особо. В итоге мужчине захотелось спрятаться подальше от чужих глаз. Вот он и нашел подобное местечко. Здесь, в крематории, сильные и выносливые парни были на вес золота. Впрочем, он думал, что протянет в профессии еще недолго. Хоть платили неплохо, но выносить Олега становилось все сложнее, а другого напарника ему не предлагали. Буркин, отправляя гроб в огонь, частенько напевал попсовые, детские или иные неуместные песенки. Например, недавно он тянул «А ты жги и зажигай, жги и зажигай» или «Гори, гори, моя звезда». Зимой из его уст чаще вырывалось «Раз, два, три, гробушка, гори». Впрочем, Мельников понял, что зря удивляется. Казалось, что работники сферы ритуальных услуг давно растеряли свое чувство такта, а может и совесть истратили. Нет, перед клиентами они стелились мягким ковриком, а вот за закрытыми дверями до краев наполнялись сарказмом и черным юмором. Еще когда Славка устроился на работу, Олег сразу взял его под свое крыло. При этом он жутко важничал и вел себя так, словно между ним и новичком карьерная пропасть и лет 50 разницы. Первый совет, который Вячеслав услышал, сразу ввел его в ступор. «Главное, не зажимайся. Учись просить денег у родни наших жмуриков». Осклабился тогда Олег, подмигнув Мельникову. «Чего?» — опешил тогда Вячеслав. «Требовать деньги у скорбящих родственников?» Буркин фыркнул. «Так ты еще совсем зеленый, да? Слушай, значит». Деловито делился опытом мужчина, потирая пузо. «Когда приедет машинка с гробом, ты должен найти в похоронной процессии человека, который будет держать бумажку с данными покойника. Это значится распорядитель церемонии. Ну, либо ищи того, кто выглядит заряженным на бабло и все регулирует. Тебе надо аккуратненько так раскрутить его на деньги. Скажешь, мол, все сделаем в лучшем виде, не переживайте, примите соболезнования, ля-ля тополя, а затем так аккуратно вверни, как булавочку воткни. У нас тут обычай есть старый, принято рабочим на помин души усопшего оставлять. Люди, которые на кремацию приехали, обычно не шибко соображают. Сам понимаешь, траур. Скорее всего, спросят, сколько оставляют. Ты всегда говори на ваше усмотрение. Сумму называть не смей, ни рубль, ни сотенку, ни косарик, а то оглянуться не успеешь, как тебе впаяют срок за вымогательство. Подобных советов у Олега было много. Правда, Славка так и не научился им следовать. Сначала Олег злился, но затем плюнул. Он смекнул, что свою долю Мельников требовать не станет, поэтому сам обрабатывал родственников усопших и все тащил в свой карман. Однако сегодняшний гроб никто из родственников не сопровождал, поживиться было нечем. Тогда почему Олег был таким довольным? «Ну что, в последний путь?» — хмыкнул Олег, натягивая респиратор и перчатки. Выглядел он таким счастливым, словно они приготовили праздничный торт, который осталось запечь. Слава молча последовал его примеру, поднимаясь на ноги. Олег, напевая под нос «Ты горишь, как агония, у меня агония», включил кремационную печь. «Вот знаешь, в больших городах давно все полностью автоматизировано», — пожаловался Олег. «А у нас еще не все, приходится делать дело своими ручками. Блин, жалеют денежки, а вот людей не жалеют». Слава промолчал. Они водрузили гроб на платформу и смотрели, как он плавно едет в свой последний путь. И вдруг раздался стук. Вячеслав обомлел. Он посмотрел на Олега, пытаясь понять, слышал ли мужчина то же самое. «Там она пошевелилась?» — пробормотал Мельников, чувствуя, как по позвоночнику ползет холодок. «Ага, конечно», — постучала с другой стороны крышки гроба. «Тук-тук, кто там?»
Пробормотал Олег, но не слишком самоуверенно. Было видно, что мужчина о чем-то с тревогой размышляет. Его маленькие глазки-бусинки бегали туда-сюда, на лбу снова появилась испарина. Слава облизал внезапно пересохшие губы, сделал шаг к ускользающему из взора гробу и прислушался. Ох, раздался тяжелый, полный боли стон, а за ним снова шорох, словно кто-то скребся изнутри. «Выключай, выключай, мать твою!» — заорал Вячеслав не своим голосом. Обычно тихий и спокойный, он заставил Олега подскочить и броситься к пульту управления. Сам Славка вцепился в гроб так, словно собирался двумя руками вытянуть его обратно. Его бросило в пот. В черепную коробку, внезапно взорвавшуюся болью, лезли разные мысли, толкая друг друга локтями и мешая соображать. Вот он вспомнил реальные истории местных рабочих про то, как живых людей привозили в морг. Одновременно вместе с этим на пятки новостным статьям о чуде воскрешения лезли рассказы в духе Стивена Кинга, Эдгара Аллана По, Лавкрафта и иных мастеров ужасов. Вот сейчас я открою крышку гроба, а там вампир, а я, как назло, забыл дома осиновой колы и серебряные пули. Благо крестик на мне, спасибо за привычку бабули. Мелькнула совсем уж нелепая мысль у Вячеслава, вспомнившего красивое лицо девушки. Олег бормотал что-то, постоянно вытирая лоб и трясясь, как былинка на ветру, но Слава его почти не слышал. Они смогли остановить процесс и вытянули гроб. На этот раз из-за адреналина гроб даже не показался тяжелым, однако внутри явно кто-то шевелился. Славка подавил в своей душе трусливое желание схватиться за крестики и поцеловать его. Так, на удачу. Он отодвинул крышку гроба сам, потому что Олег попятился, бледный, нет, даже серый на лицо. боже мой, неужели?» — шелестел его голос. Крышка отъехала, и Вячеслав вскрикнул, упав на пятую точку. Он готовил себя к подобному зрелищу, но все равно на ногах не устоял. На Мельникова смотрели огромные голубые глаза, хотя из-за лопнувших капилляров сначала они показались Славе красными, как у вампира. Девушка была жива, хотя еще толком не пришла в сознание. Было видно, что ей дурно, хотя кому в такой ситуации может быть хорошо? Вячеслав не мог понять, что происходит. В сердце его жалящей змеей проползла мысль, что было бы, если бы они не успели. Если бы они сунули гроб в печь. Слава взял себя в руки и, пытаясь игнорировать дрожь в коленях, словно он резко превратился в ребенка, напуганного страшилкой, снова вернулся к гробу. «Девушка, вы меня слышите?» — позвал он. Брюнетка моргнула. Она пыталась шевелиться и двигать губами. Вячеслав наклонился к ней ближе, чтобы расслышать шепот. «Помогите!» — скользнул тихий голос в его душу. Мой муж сделал это». Слава отпрянул. Он понял, что не может больше смотреть на живого человека, лежавшего внутри гроба. Он очень осторожно, словно хрупкую куколку, поднял девушку на руки. Мужчина перенес ее на пол. Ложе было ничуть не самое подходящее, но все равно лучше предыдущего. «Я помогу, мы сейчас вызовем врача», — пообещал он. «Олег, позвони в скорую, ты слышишь вообще?» Вячеслав резко обернулся. Олег был совсем на себя не похож. «Я не знал. Я думал, что он просто хочет быстрее все закончить. Я правда не знал. Да и он так щедро заплатил. Я не виноват, я ни при чем». Наконец шепот Буркина достиг ушей бывшего спортсмена. Вячеслав не понял, как его подбросило. Дзюдоист схватил Олега за грудки, толкнув к стене и заставляя пискнуть, словно бы детскую игрушку с пищалкой внутри. «Ты что сказал?» — прорычал он. «Кто тебе заплатил? За что?» Олег облизнул пухлые губы. Взгляд метался с распахнутого гроба к девушке, но ни там, ни там надолго не задерживался. «Да мужик этот приехал ко мне, денег пачку сунул. Говорит, что все должно быть тихо и гладко. Он мне гроб, а я ему урну с прахом привезу домой. Я что, спорить буду? У богатых свои причуды, разве нет? Да и девка явно была мертва, ты же сам видел.
Заключение есть о ее смерти. Даже вскрытие не проводили, там все ясно было. Слава сжал губы в плотную твердую линию. Захотелось встряхнуть этот мешок с костями и жиром, который только о деньгах и мог думать. Однако расправу пришлось прекратить. До ушей Мельникова дошел слабый голос. «Что происходит?» Славка обернулся. Девушка приходила в себя. Все еще слабая, она смогла приподняться, однако голова ее кружилась, заставляя зажмуриться. Мужчина оставил Олега сползать по стене и вернулся к ней. Он сел на корточки, заглядывая в лицо брюнетки. «Хотел бы я ответить на ваш вопрос, но не могу. Вы находитесь в крематории, вас сочли мертвой». Девушка вскинула голову, но снова сморщилась от боли. Тонкие пальцы, дрожа, потянулись к вискам. «Я хочу пить». Мельников сомневался. Он не был врачом и не знал, как стоит поступать. «Давайте сначала позовем доктора». Он хотел встать, вспоминая, где оставил телефон, однако девушка, желая его задержать, подалась вперед. Ослабевшее тело с задачей не справилось, и она упала в объятия Славки. Он громко выдохнул, испугавшись за брюнетку. «Не надо врача, он тоже врач, понимаете? Я боюсь», — прошептала она. «Он сделал это со мной, ужасные вещи». Девушка дрожала, то ли замерзала, то ли была в шоковом состоянии. Мельников обнял ее, подчиняясь порыву. Он мягко растер тонкие плечи. «У меня есть знакомый врач, он был моим спортивным медиком. Он мой друг», — сказал он. «Я позвоню ему, хорошо? Ему можно доверять». Девушка, замерев на миг, все же кивнула. Брюнетка представилась Ангелиной. Впрочем, тоже было указано на ее идентификационной табличке, которую клали в гроб, чтобы после кремации определить принадлежность праха. Вячеслав все никак не мог отделаться от мысли, что от девушки могла остаться лишь урна с пеплом. Мельников отнес Ангелину в другое свободное помещение. Олег держался рядом, боясь за свою шкуру. «Поймите, я ни о чем не знал. Да кому в голову придет, что муженек решил отправить ее на тот свет таким способом?» Рвал он на себе и без того жидкие волосы. «Я не смотрю криминальное шоу, не читаю ужастики. Мне такое с детства не нравится». «Сколько он тебе дал?» — спросил Слава, бегая вокруг Ангелины. Парень укрыл ее одеялом, налил стакан воды. Держать его ей было сложно, поэтому Славе пришлось поить брюнетку, словно ребенка. «Ну, много», — буркнул Олег, глядя на носки ботинок. «На отпуск бы хватило точно». «И тебя это не смутило?» — прорычал Славка, глядя на Буркина со злостью. «Когда кого-то смущали деньги, а?» — всплеснул мужчина руками. Слава лишь рукой махнул. «Скажите, вы в полицию пойдете, да?» — елейным тоном обратился Олег к девушке. «Вы уж поверьте, я, может, алчный человек, есть такой грешок, но я не душегуб, я не хотел». «Слушай, свали, а?» — попросил Слава, однако Ангелина ответила. «Я в полицию не пойду, я вообще не знаю, куда мне идти и что делать, однако...» В голубых глазах с лопнувшими капиллярами блеснул злой огонек. «Я это так не оставлю». Вскоре приехал Максим Хомичев. Он был не просто врачом спортивной медицины и ездил с ним на соревнования в прошлом. Мужчина также помогал Славе в реабилитации, занимаясь с Мельниковым лечебной физкультурой, восстановлением после травмы. Он буквально поставил Славку на ноги. Слава коротко переговорил с Максом, заставляя мужчину присвистнуть. «Ничего себе история. Ладно, давай смотреть на твою Белоснежку». Кивнул он решительно, открывая свой аптечный чемоданчик. Спустя полчаса Хомичев вынес свой вердикт. «Отравлено. Дали что-то парализующее. Думаю, что отравитель сам не ожидал ее воскрешения. Просто перепутал дозу. Сердце билось, но слишком слабо. А какую причину смерти ей написали?» Слава пожал плечами. Ангелина тоже понятия не имела, от чего она, видите ли, умерла молодой. Однако встрял Олег. «О, я знаю!» Вышел он вперед, надеясь спасти свою шкурку и карму, если будет полезным.
Ее муж вскользь обронил, что она сама на себя руки наложила, мол, у нее и записка имелась, она выпила что-то, поэтому он сказал, что хоронить ее не будут, все-таки нельзя на общем кладбище, церковники ворчать будут. Также ее запретили отпевать, мол, поставила себя выше церкви, ее и не вскрывали, и не бальзамировали, а еще он сказал, что родни у нее нет. Ангелина опустила голову. Лицо ее скрылось за темной вуалью волос. Плечи ее сутулились, она словно бы стала еще мельче. Славка ощутил, как болезненно сжимается сердце от жалости к девушке. Максим сосредоточенно размышлял. На высоком лбу врача появились морщины. «Ага, в общем, понятия не имею, что был за яд, но он парализовал вас, Ангелина. Вы не погибли, но, думаю, впали в подобие летаргического сна. Вещество вызвало расслабляющее и снотворное действие. Также оно угнетало условные рефлексы, нарушило передачу импульсов в центральной нервной системе. Яд угнетал дыхание и кровообращение, из-за чего у вас не заметили признаков жизни», — проговорил Макс как по учебнику. Слава посмотрел на Максима с удивлением и опаской. Хомичев смутился и пожал плечами. «Ну, я изначально планировал стать патологоанатомом, а потом как-то к спортсменам прибился». Криво усмехнулся он, а затем снова напрягся. Однако, что это была за дрянь, я могу сказать, лишь сделав анализ, да и то не уверен. Ангелина, сжав руки на коленях, покачала головой. «Я и без анализа скажу. Это может быть яд рыбы фугу. У Кирилла моего, в общем, у него есть аквариум, и он приготовил романтический ужин перед тем, как мне стало плохо. Сказал, что старался, чтобы ужин стал особенным, однако я понятия не имела, насколько». Она криво усмехнулась. «Последняя трапеза получается». Врач задумчиво кивнул. «Может быть, рыба фугу содержит нервно-паралитический яд тетрадотоксин. Он легко может привести к летальному исходу, тем более если рыбу приготовил обычный человек, а не японский повар. Чудо, что вы выжили. Не доели?» Лина облизнула губы. Моя собака Джек ворвалась в столовую и стащила тарелку. Она разбилась. Кирилл дико разозлился, стал орать на Джека. Он кричал, что собаке в доме не место. Я никогда его таким не видела. Сказала еще, что тарелка с рыбой того не стоит. Он же посмотрел на меня диким взглядом, однако быстро взял себя в руки, и мы продолжили вечер. Ангелина потерла лицо, пытаясь воскресить все воспоминания по порядку. Она проматывала тот страшный вечер с момента, как лишилась горячего. После того, как Кирилл выгнал пса из дома во двор, Алина ликвидировала бедлам, мужчина стал нервничать и налегать на вино. Он любил выпить, однако раньше предпочитал смаковать дорогие напитки. Теперь же мужчина опрокидывал бокал за бокалом. «Все хорошо?» — спросила Лина, не понимая, почему супруг, до этого галантный и счастливый, так расстроился. Кирилл посмотрел ей в глаза и медленно кивнул. «Да, а у тебя?» Лина улыбнулась. «Все прекрасно, спасибо за ужин, ты чудо». Она встала и поцеловала мужа. «Посмотрим кино?» Супруг задумчиво кивнул. Они устроились на диване перед телевизором. Ангелина, прижавшись к боку Кирилла, то и дело ловила на себе его внимательные взгляды. «Ты чего?» — усмехнулась она. «Ничего, ты красивая просто», — улыбнулся мужчина в ответ. Спустя часа два, когда фильм уже подошел к концу, Ангелине стало нехорошо. Она сразу обратилась к Кириллу, ведь он работал врачом. «Кирилл, что-то не так. У меня покалывает язык и губы. Кажется, что они немеют, словно я у стоматолога сделала укол анестезии», — пробормотала Лина обеспокоенно, касаясь рукой губ. И тут Кирилл выдохнул. Он словно бы успокоился, словно бы лишь этого и ждал. Однако Лина не стала придавать его реакции значения. У нее были проблемы серьезнее, а онемение стало распространяться на все тело. «Мне страшно. Помоги мне, вызови скорую помощь», — прошептала Лина. Она встала и хотела сделать пару шагов, но походка была неровной и шатающейся. «Конечно, милая, не переживай». Он взял ее на руки и, словно принцессу, отнес в верхнюю спальню, уложив на кровать. «Жди здесь и никуда не уходи». Последняя просьба прозвучала как насмешка. Мужчина поцеловал жену в лоб, как покойницу. Затем он взял с тумбочки ее мобильный телефон.
Кирилл покинул комнату. Лина думала, что он пойдет звонить, но Кирилл вернулся с тетрадкой в руках. Она сразу узнала обложку своего личного дневника. Ангелина ввела его по совету психотерапевта после гибели своих родителей. Мама и папа Лины стали жертвами автомобильной аварии. В то время молодой девушке было очень тяжело справиться с утратой. К тому же она осталась единственной наследницей семейного отеля. На ее плечи легли все хлопоты. Вот она и пошла к врачу. Потом она изливала мысли и чувства в эту тетрадку. Однако Лина понятия не имела, что Кирилл ее читал. «Ты что делаешь? Ты позвонил врачам?» Кирилл не ответил. Он деловито стал листать тетрадь, выискивая что-то. Лина не могла пошевелиться. Голова стала раскалываться, желудок словно резали изнутри. Она вскрикнула, пытаясь свернуться калачиком, но тело не подчинялось. «Ах, вот оно!» — усмехнулся Кирилл и зачитал строчку вслух. «Хочу уйти вслед за вами. Боль от вашей потери так и живет внутри меня. Идеальный повод для того, чтобы наложить на себя руки. Верно, любимая?» Он выдрал страницу. Лина помнила, что она была написана одной из первых. В то время ей было особенно тяжело. Даже мрачные мысли лезли в голову. Однако она давно, очень давно оправилась. Бизнес пошел в гору, даже стал развиваться. К тому же Лина верила, что уже не одна. Рядом с ней был супруг. Они с Кириллом познакомились в клинике. Она ходила туда к психотерапевту, роскошной женщине Наталье Михайловне Ткач. Сначала они пересекались в коридоре, затем у кофемашины. Вскоре Кирилл сказал, что в этом аппарате кофе ужасный, и пригласил Лину выпить хороший в его любимой кофейне. Так они и начали встречаться. Кирилл предугадывал все ее мысли, все желания. Он стал ее маяком во тьме. Она была безумно влюблена. Мужчина сделал ей предложение весьма быстро, но она согласилась. Любовь слепа, и вот чем это обернулось. «Но зачем?» — прошептала Ангелина, а на веках ее дрожали слезы. Дышать становилось все тяжелее. Девушку внезапно вывернуло. Кирилл поморщился, но затем все-таки ответил. «Какая же ты наивная дурочка, Лина. Маленькая, избалованная богатыми родителями девочка. Я таких, как ты, терпеть не могу. Знаешь, с тобой даже играть было скучно. Ты так хотела снова быть любимой, так страдала, что кинулась в объятия первого встречного. Ты даже не подумала, откуда я знаю, какие слова подобрать, как пробраться в твою душу, откуда я знаю о тебе столько». И тут Лину озарило. «Нет, Наталья?» — охнула она, борясь с очередным спазмом. Однако тщетно, ее снова вывернуло наизнанку. «Верно, твой лечащий врач — моя любимая женщина. Она отдавала мне записки всех ваших сеансов. Я видел, как ты рыдаешь, собирал информацию по крупице, чтобы забраться в твою голову, в твое сердце. А потом накормить тебя последним ужином. Понравилась рыба? Она была свежей. Только-только плавала в моем аквариуме». Осклабился он. «Зачем?» — повторила Лина вопрос с ужасной тоской, чувствуя, что может не успеть услышать ответ. Сознание ускользало. «Ради денег, конечно. Твое состояние здорово нам пригодится. Видишь ли, я встрял в огромные долги. Однако, если мы продадим отель, то разберемся с проблемами, да еще и на счастливую жизнь останется. Так что без обид, зайка». Лина поняла, что словно бы впадает в коматозный сон. Она подумала, что скоро встретится с родителями, однако в следующий раз увидела уже обеспокоенное лицо сероглазого блондина Славы. Троица мужчин выслушала ее историю, задержав дыхание. Вячеслав первым нарушил молчание. «Получается, собака тебя спасла. Думаю, если бы ты съела блюдо целиком, то мы бы сейчас не разговаривали». «А еще ее спасла поспешность муженька», — хмыкнул Максим. «Если бы он разрешил вскрытие, то патологоанатом все равно постановил бы гибель от яда. Однако с его стола никто уже не встает». Лина поежилась. «Я не понимаю только, почему мы не можем вызвать полицию?» — спросил Слава. Олег обиженно хрюкнул, не желая сдаваться властям. Он понял, что ему тоже достанется. Правда, Мельникову было плевать. «Это было бы слишком просто», — с гневом сцедила Лина.
Я хочу первой до него добраться». Слава испытал страх и восхищение одновременно, а еще он понял, что очень хочет помочь. Кирилл сидел в гостиной, в доме, который теперь принадлежал лишь ему. Он в тишине смаковал сухое красное. Взгляд его был направлен на урну с прахом. Та стояла на видном месте, украшала каминную полку. Урну ему передал не тот пузатый мужик, а какой-то хмурый молодчик. Однако Кириллу было плевать, денег он им больше давать не собирался. «Все кончено», — пробормотал мужчина, глядя на урну. Во дворе резко залаяла псина, мешая моменту. «Блин, когда он уже заткнется? Надо будет усыпить», — буркнул он, ставя бокал на низкий столик. Мужчина поднялся с дивана, намереваясь позвонить Наталье. Она должна была приехать, но почему-то задерживалась. А ведь они собирались отпраздновать победу. План удался. Хотя Наташа и переживала, но все-таки пошла на поводу любовника. Однако теперь Кирилл думал, нужна ли она ему. С деньгами ему доступна любая, а денег у Ангелины на счетах оказалось уйма. Родители расстарались, можно было даже отель не продавать. Мужчина взял телефон, позвонил своей женщине, но обнаружил, что она недоступна. «Странно», — хмыкнул он. Свет мигнул, а затем резко погас. Кирилл невольно вздрогнул. Пес замолчал. Мужчина кинул взгляд на урну, которую теперь подсвечивал только свет луны, бьющий из окна. Он не был суеверен, но что, если дух его женушки пришел попрощаться? Люди всякое рассказывают. Покорив себя за странные мысли, он, подсвечивая путь телефонным фонариком, вышел из гостиной и побрел в подвал. Там находились щитки. Перед лестницей, ведущей вниз, он все-таки остановился. Какие фильмы ужасов не начинались с похода героя в подвал? Ничем хорошим это дело не заканчивалось. Кирилл замялся, как вдруг кто-то резко и сильно толкнул его в спину. Мужчина, крикнув, кубарем скатился вниз, теряя сознание. Когда Кирилл пришел в себя, он не понял, сколько прошло времени. Голова болела, должно быть, от удара. Он попытался пошевелиться, но что-то мешало. Мужчина распахнул глаза и сильно вздрогнул. Он не понял, что пугает его больше. Обивка гроба вокруг, крышка наверху или связанные руки и ноги. Кто бы ни засунул Кирилла в гроб, он оставил ему фонарик, чтобы мужчина хорошенько разглядел обстановку. Он стал дергаться, заорав. «Что происходит? Выпустите! Выпустите, уроды! Какого черта вы делаете?» В ответ не раздалось ни звука. Кирилл вспотел и стал задыхаться. Он ощущал, что воздуха ему не хватает. Пульс зашкаливал. Кирилл не знал, что делать. Паника его душила. Он никогда в жизни не испытывал такого ужаса. «Кто бы ты ни был, я заплачу. У меня есть деньги, много денег». Кирилл уже скулил. По лицу его текли слезы и сопли, да и по штанам потекло что-то теплое. Он осознал, что его никто не слышит. Должно быть, он уже был под землей. Но кто это сделал? Зачем? Перед его глазами появилось лицо Ангелины. Однако нет, она уже стала прахом, она не могла до него добраться. Кто тогда? «Кирилл?» — раздался слабый женский голос. Мужчина всхлипнул. «Наташа?» «Кирилл, что происходит? Где я? Это что, гроб?» Заверещали где-то рядом. Судя по звукам, Наташа тоже пыталась выбраться из своей ловушки, стуча по стенкам. «Так», — подумал Кирилл, — «значит, они не под землей. Уже хорошо». «Наталья, ты что-то помнишь? Кажется, меня кто-то толкнул в подвал. Но я никого не видел, света не было», — засипел мужчина. Наташа ревела, но все-таки выдала. «Меня остановили на дороге какой-то парень в белом халате, врач. Он попросил помочь, а потом он прижал что-то к моему носу». Кирилл затрясся. Получается, их обоих похитили. Значит, дело все-таки в Ангелине. Но кому надо за нее мстить? Кто вообще знал про их план, кроме нее самой? И тут раздался женский смех.
Кирилл похолодел, стало еще более жутко. Он знал этот смех. Крышки гробов отъехали, открывая заточенным внутри людям вид на подвальный потолок. Рыдающий Кирилл затаил дыхание, и тут в поле его зрения резко появилась она. Черт возьми, она! Кирилл заорал от испуга. «Ты?» — взвизгнул он. «Стерва, но как?» «Сюрприз. Вернулась с того света, чтобы снова посмотреть в твои лживые, гнусные глазки», — широко улыбаясь, заявила Лина. «Ну, как тебе на моем месте? Готов испытать все, что пережила я?» Его заколотило. «О чем ты?» «Я о том, что из рыбки фугу можно выкачать яд», — заявила она, пожав плечами и обращаясь к кому-то еще. «Правда, доктор?» Над Кириллом появился еще один человек, медик. Он подмигнул Кириллу, словно своему пациенту. «Не бойся, уколы я оставлю не больно. Однако за последствия инъекции не ручаюсь». Он поднял руку в резиновой перчатке, демонстрируя шприц с таинственным содержимым. Кирилл завыл от страха. «Вы долго будете играться? Ведете себя как дети малые?» Раздался еще один голос. Тут Кирилл уже узнал того молодчика, который принес ему урну. Он вспомнил, что мужчина, лично привезя прах, попросился в туалет. Кириллу было плевать, он указал ему направление и велел затем выметаться. А что, если он не ушел? «Какой ты скучный!» Максим фыркнул, глядя на Вячеслава. «Пожалуйста, пожалуйста, прекратите!» Взмолился Кирилл. «Умоляю, Линочка, я испарюсь из твоей жизни, словно бы меня и не было, клянусь тебе!» «Тут ты прав», — заявил Слава сурово. «Ты испаришься из нее насовсем. Я об этом позабочусь». Кирилл снова заревел. Наташа тоже рыдала и, кажется, молилась. Кирилл же начал оправдываться. Он говорил, что не виноват, даже пытался спихнуть вину на Наталью, но та сказала, что это была его идея. Они орали друг на друга, выливая правду на свет. Тем временем Лина дала отмашку своему другу, и Максим поднял шприц. «Слав, подержи пациента, брыкается», — попросил он. Вячеслав легко сжал в своих руках Кирилла. Мужчина ощутил укол и почти сразу онемение. «Вот и все, чего боялся», — садистски улыбнулся Максим. «А теперь твоя подружка или сообщница, но неважно». Наталья визжала, но тоже не спаслась от участи. Вскоре она замолчала. То ли потеряла сознание, то ли в ней раньше угасла жизнь. Кирилл тоже понял, что настал конец. Сколько прошло? Минута, час, ночь? Однако... «Ну ладно, хватит», — произнесла Лина. Мужчина непонимающе приподнял веки. Онемение не проходило. Лина же снова оказалась рядом с его гробом. «В шприце был не яд», — отчеканила она. «Ты просто парализован. Я не собираюсь морать руки о такое дерьмо. Мне еще в рай к родителям хочется. Боюсь, не пустят, если тебя пришибу». «Но мне терять особо нечего», — предупредил Вячеслав сурово. «Если надо будет, голыми руками». Кирилл понял, что этот детина имеет в виду. Однако о чем говорила Лина? Неужели его пощадили? «Ты ответишь перед законом, сознаешься во всем. К тому же у меня есть запись. Я записала все твои мольбы и признания, весь ваш спор с Натальей», — сообщила она ровным тоном. Кирилл закивал. «Что угодно», — просипел он. «Что угодно, только выпустите». Вскоре Наталья и Кирилл оказались за решеткой. Они могли бы продолжить роман и писать друг другу письма на зону, но что-то Лине подсказывало, что делать они этого не станут. Олег, скользкий тип, смог выпутаться и отделаться легким испугом. Однако в крематории он больше не работал. Ангелина после предательства Кирилла не осталась одна. Рядом с ней были новые друзья — Максим и Слава. Хотя, откровенно говоря, Вячеслав очень скоро стал ей куда больше, чем просто другом. Благо, новый роман оказался не лживым, а прекрасным. Из их чувств выросла крепкая семья. Вячеслав же все-таки вернулся к спорту, который искренне любил. Он, работая в крематории, осознал, что жизнь коротка для того, чтобы тратить ее на нелюбимые занятия. Мужчина начал тренировать детей, что ему очень понравилось.
Когда у Славы и Лины родился сын, он пошел по стопам отца и стал превосходным дзюдоистом, в итоге завоевавшим олимпийское золото. И еще бы, ведь у него был самый лучший тренер, а еще замечательные родители. И пусть любовь между Вячеславом и Ангелиной началась как страшная сказка про мертвую принцессу, однако даже в таких мрачных историях бывает счастливый конец.